Добрый день, меня зовут Дурова Маргарита, я студентка второго курса специальности туризм колледжа индустрии туризма и гостеприимства. Возможно, вы уже слышали о нашем колледже, ведь он занимает одно из престижных мест не только среди учебных заведений города Алматы, но и всей республики, который уже более 60 лет готовит специалистов туристической отрасли Казахстана. Это не просто слова, это признание высокого качества образования, инновационных подходов и активного участия педагогов и студентов в жизни общества. Для меня специальность туризма – это не просто профессия, это продолжение дела моей семьи. Ведь мой отец, Дуров Геннадий Олегович, был легендой казахстанского альпинизма. Он мастер спорта по скалолазанию, трехкратный чемпион Республики Казахстан, а также обладатель высшей награды Золотого ледоруба Азии. Мой отец совершил множество восхождений в разных горных системах мира. Для меня горы с детства были не просто пейзажем, а моим домом, моим миром. Я росла, слушая истории о невероятных маршрутах и силе человеческого духа. И сейчас я продолжаю его дорогу. Путь исследований, путь защиты природы. Именно поэтому я решила связать свою жизнь с туризмом. Для меня это не просто работа, это мой способ пронести наследие отца, показать миру величие и красоту Казахстана и научить людей бережно к ней относиться. Я продолжу его восхождение, только теперь путем развития туризма и экологии. Признание лучшими 100 студентам Республики Казахстан – это не просто диплом. Это показание того, что упорная учеба, стремление к знаниям и активная жизненная позиция будут замечены и оправданы. Это большая честь и огромная мотивация для меня. Геннадий Дуров был моим другом. Мы в одной команде с ним совершили очень много восхождений на разные горы. Геннадий Дуров был моим другом. Мы в одной команде с ним совершили очень много восхождений на разные горы в Казахстане. Поднимались с ним на пик Хантенгри, совершили первый проход в двойке на пик Баянкол, втроем с Геннадием и Денисом Урубко на пик 8 альпинисток по очень сложной стене. И за это мы были номинированы на Золотой ледоруб Азии. Геннадий был прекрасным человеком, сильным спортсменом, он был мастером спорта, обладателем Золотого ледоруба Азии, кандидатом мастера спорта по скалолазанию и имел разряды в других дисциплинах, там, в легкой атлетике, очень был сильный спортсмен. Также он был очень хороший человек, надежный друг. Он был спасателем. Он работал в департаменте чрезвычайных ситуаций в службе спасения 051 и спасал людей. Мог выйти на очень сложный маршрут, являясь очень сильным альпинистом. То, что недоступно практически просто единицы могут делать то, что делал Гена. Я очень рад и очень горжусь тем, что его дочь вошла в топ-100 и заняла лидирующие позиции там по студентам колледжа Казахстана. И желаю ей больших успехов в дальнейшей учебе, реализации ее прекрасных проектов, чтобы их было много и чтобы они приносили большую пользу нашему обществу, развивали туризм в Казахстане. Колледж дал возможность реализовать свою инициативу в области экологического туризма и охраны природы. Значимым для меня проектом стало участие в республиканском конкурсе «Экотурбест» с проектом «По следам снежного барса». Наша цель была ясна – привлечь внимание к исчезновению редких видов животных, таких как снежные барсы, развитие экологических маршрутов внутреннего туризма, а также бережное отношение к природному наследию Казахстана. Мы верим, что туризм может стать мощным инструментом для сохранения дикой природы. Я участвовала в открытых мероприятиях на День туризма, а также представляла свои проекты на межколледжном и республиканском уровне по развитию местного туризма. Сейчас я нахожусь в одном из молодежных комьюнити-центров Медеуского района. Здесь я провожу свой досуг. Мы студенты колледжа индустрии туризма и гостеприимства, участвующие в разных проектах, таких как Экотурбест, Enactus и Jazz Tourist. Мы участвовали в проекте Enactus, получили призовое место, незабываемые впечатления и ценный опыт. Это огромный, колоссальный международный опыт для студентов нашего колледжа. Я считаю, что данный проект очень сплотил нас. Каждый из нас что-то сделал для этого проекта,
Также мы получили очень много новых знаний и новых знакомств. Я участник республиканского спортивного конкурса «Джаз-турист». Для меня это были незабываемые эмоции. Мне показали, как надо работать в команде. Было очень множество мастер-классов. Мы получили очень много опыта, при котором он нам поможет работать дальше в туризме. Будущее страны в руках студентов. Алга Китик! Я делаю свои первые шаги в развитии индустрии туризма. Я познакомилась с лучшими топ-100 студентами Республики Казахстан. Я разрабатываю новые экологические маршруты в Алматы и Алматинской области. На данный момент я являюсь младшим специалистом отдела работы с поставщиками компании International Travel Plus. Мы разрабатываем внутреннюю систему управления поставщиками, инновационные подходы в привлечении партнеров, а также проекты по улучшению туризма в Казахстане. Я и Казахстан носим вклад в формирование современного и привлекательного образа нашей страны как ведущего туристского направления. Я и Казахстан носим вклад в формирование современного привлекательного образа нашей страны как ведущего туристического направления. Ну, во-первых, я хочу поприветствовать деятельность Министерства просвещения по организации республиканского конкурса ТОП-100 студентов. Это замечательный был проект, который позволил выявить среди нашей студенческой молодежи тех, кто уже на сегодняшний день обладает высокими профессиональными качествами, кто глубоко уже погрузился в стенах учебного заведения, глубоко погрузился в свою специальность. И мы, конечно, гордимся тем, что именно наш специализированный колледж, это был абсолютно правильный шаг, в стенах которого учится наша Дурова Маргарита, стала победителем многочисленных и WorldSkills, и сегодня еще и стала победителем республиканского конкурса. Свидетельство того, что в колледже сегодня педагогический коллектив, мастера работают на формирование совместно с работодателями, работают на формирование практических навыков. То, что сегодня очень необходимо на рынке труда. Наша отрасль туризм сегодня в Казахстане находится на очень серьезном этапе развития. Абсолютно очевидно, что Маргариту мы ждем на рынке. Абсолютно очевидно, что она будет востребована. И развивающаяся отрасль, в которой каждый день появляются новые тренды, новые проекты, надеюсь, будут интересны для Маргариты. А мы, в свою очередь, будем гордиться тем, что к нам пришел работать на рынок победитель республиканского конкурса. Пожелаем ей успехов и надеемся, что тот путь, на который она вступила, улучшение своих профессиональных качеств, будет ее главным в жизни. Я, как руководитель и наставник Дуровой Маргариты, хотела бы отметить о том, что Дурова Маргарита обладает коммуникативными способностями работать в команде. С ней работать одно удовольствие, так как она обладает отзывчивостью, ответственностью, высоким профессионализмом своего дела. То, что она вошла в топ-100 студент Республики Казахстан, это ее заслуженное признание высокого потенциала, который она обладает. Маргарита – это не просто студент, который вдохновляет своих одногруппников и новых людей, которые окружают ее. Это человек с большой буквой, которые еще впереди будут много свершений. Мы очень гордимся то, что она является нашим студентом, и желаем ей больших успехов и карьерного роста. Бізге және біздің жастарымызға сенім артқандарыңыз үшін, біздің армандарымыз орындалу үшін үлкен мүмкіндік бергендеріңіз үшін рахмет, Казахстан! Спасибо, Казахстан, за веру в нас, нашу молодежь, за предоставленную возможность реализовать свои мечты.